сегодня светлый праздник христиан. Начало церкви, день ее рождения. Мы вспоминаем, как был Богом дан Дух истинный для многих поколений. За сотни лет в пророческих словах предсказан был сей дар благословенный. Бог обещал, что в платяных сердцах жив будет Дух Создателя Вселенной. Он говорил, он говорил, сам в сердца вложу познание в предвечных откровений, мои заветы в мыслях напишу, и воцарится дух над плотью тленной. На жаждущие воды и залью, и на иссохшие пошлю потоки, сыновей и дочерей благословлю, и духа моего дам их потомкам. И день пришел. Источником благим стал Божий Сын на древо припожденный. Он умер там, чтоб ты мог стать живым и славить Господа душою обновленной. Для этого Иисус Христос страдал, для этого свой дух послал на землю. И тот, кто к Богу в нищете позвал, обетование Отца приемлет. Христос в обителях своих вчера, сегодня и во все дни тот же. И не ослабела сила слов святых, все истины Господни. Вот Дух Святой, Он вселяет, вот вселяется, касается сердец торжественным дыханием, Услышь и тихий стон, и громкий глаз, Открой уста молитве покаяния, Очисти, Боже, мой сердечный храм, Наполни благодатью наши души, Пусть... Пусть... Пусть вселится чистый фимиам, молит тебе с горячей хвалою. Сегодня светлый праздник христиан, начало церкви, день ее рождения. Хвала Творцу, что Дух Святой был там и для последних наших поколений. Слава Богу!